Всем привет! Это канал ⁇ Жизнь в Хорватии ⁇ и мы все еще живем в Хорватии. Сегодня будет вообще классная тема, которая абсолютно всех интересует. Это ⁇ На каком языке разваривают в Хорватии? ⁇ Можно ли устроиться на работу без хорватского языка? на каком языке разговаривают дети в школе, когда идут, как наши украинские дети адаптируются в школе, уча хорватский язык. Потом, допустим, как мы учили хорватский язык, как мы его выучили и откуда у меня сертификат B1. Так что оставайтесь с нами, сейчас будет очень много интересных ответов. Значит, первый вопрос, который всех интересует, можно ли устроиться на работу без знания хорватского языка? конечно устроиться можно на работу без знания хорватского языка об этом я уже сняла два видео одно видео там где моя подруга Аня рассказывает как она устроилась в KFC. это сеть быстрого питания значит она устроилась на кухню там допустим то фасовала допустим продукты или подавала или готовила и так далее там вообще все классно подробно расписано можете зайти по ссылке и посмотреть полностью это видео точно также можно устроиться на доставщика Volt это когда доставка еды получается, ребята на велосипедах, на мотоциклах разносят, то есть, в принципе, знание языка там практически не нужно. Очень много бангладеша, непала, которые вообще даже английского языка не знают, они только приехали, кивнули, дали вам эти посылочки, пакетики и поехали дальше. Поэтому можно для начала устроиться на работу без знания языка, но со временем вам придется его учить. Дальше, да, ребята могут устроиться в доставку еды в Волт. Получается, там вообще не нужно на первое время. Не нужно знать язык. Допустим, очень много работает Бангладеш, Непал, с Румынии ребята. Так вот, они, когда привозят даже продукцию, они такие дают пакетики и кивают головой, вот, вот, некоторые говорят там хвала, некоторые говорят эй бога, это типа вот, а в основном никто даже не разговаривает, то есть они на своем каком-то языке, им главное знать локацию, куда привезти, с какого там, допустим, заведения забрать и так далее, они показывают просто вам чек ваш и вообще с вами толком не общаются, поэтому в принципе на первое время можно устроиться в доставку Волт, ребята там получают по-разному, от 750 евро и выше, в зависимости от того, сколько вы там заказов намотаете, то есть есть выработка от заказа. Кстати, полное видео тоже про Волт мы очень круто сняли с Олей, с моей подругой, у которой муж уже работает доставщиком Волте, и она там классно тоже все рассказывает, какие смены, сколько платят, работают ли девушки, и кто вообще ну, устраивается на работу, и опять-таки очень много иностранцев, которые устраиваются туда без знания языка. Потом, конечно же, вам нужно его подучить, и у вас будут более, ну, такие расширенные перспективы и возможности. 对。 Значит, смотрите дальше. Работа без знания языка. Ребята бывают даже в группе нашей на Фейсбуке, украинцы в Хорватии пишут. Допустим, требуется настройку. Наши ребята, которые знают толк в своем деле, можно без знания хорватского языка. То есть, по сути, тут очень много уже подкрывалось строек, некоторых фирм, в которых работают именно наши украинцы. То есть люди, которые там, ну, вас понимают и прям зовут. Нам нужны украинцы на работу. Что же далеко ходить? У меня подруга устроилась в хорватское агентство трудоустройства. Ей говорят, Юля, пожалуйста, приведи нам украинцев. Во-первых, у нас уже есть зеленая карта права на работу, да, как я уже говорила. И они говорят, ну, у вас украинцы более, ну, как бы, смышленые, быстрее учат язык, быстрее адаптируются и выполняют свое дело. Дальше, работа без знания языка. Девчонки, женщины, это клининг. На клининг тоже подкрывалось очень много русскоязычных, украиноязычных, ну, как бы организаций подкрывали ребята, которые приглашают на работу именно наших. И получается, что на первое время для уборок, для стирок в прачечную, ну, по сути, язык не нужен. Только если ты уже, допустим, немножко, да, там, поработал, подучил язык хорватский, тебя могут предложить там на рецепцию. И то рецепция, вы сами понимаете, нужно знать еще хотя бы английский язык, в Хорватии на побережье очень популярен немецкий язык, потому что очень много отдыхают немцы, австрийцы, потом что там еще с Нидерландов. То есть, ну, короче говоря, нужно знать язык, если вы уже, допустим, идете куда-то в административную работу, там, допустим, администратором и так далее. Поэтому без языка могут взять в клининг. Значит, следующий такой миф... Правда ли, что хорватский язык похож на украинский и русский? Да, это правда, он похож. Но вы можете попасть в такую ловушку. Допустим, есть некоторые слова, которые означают абсолютно противоположное. Допустим, снова вредность в хорватском языке обозначает слово полезный. Ну, то есть, понимаете, или, допустим, слово «понус» в хорватском языке не обозначает какую-то болезнь, да, связанную с кишечником. Это слово обозначает гордость, поносимся, то есть мы очень гордимся вами и так далее. Поэтому там, допустим, «симпатичный» — это не значит, что вам делают комплимент, какого симпатичное лицо. «Симпатичное» — это у них, когда хороший характер. Короче говоря, вы можете немножко, знаете, зайти в тупик, ну, подумывая о том, что, что обозначает какое-то там предложение либо слово, на самом деле оно означает немножко что-то другое. Поэтому, в принципе, хорватский язык в некоторых предложениях, там, да, некоторые слова очень похож на наш, но, тем не менее, нужно учить хорватский язык. Не попадайте в ловушку, как все, думая, что вы все поняли, оказывается, вы сделали все по-другому, поэтому э, похож язык, есть очень много похожих слов и русских, и украинских, вот как-то вот, ну, похож Микс такой старославенский это вообще язык, да он исходим мы все из старославенских языков, поэтому он немного похож, но вы не думаете, что вы приедете и будете очень легко и вольно общаться с хорватами? Для этого нужно учить хорватский язык. Значит, еще один миф: что хорваты различают украинский и русский язык. Это вообще, ну это все неправда. Короче говоря, когда я попыталась с хорватами поговорить двумя языками, плюс моя подружка еще приехала с Польши, там она получила, подучила польский и еще спросила на польском какое-то предложение. Они говорят, ну, мы слышим различия, но мы не можем вам четко сказать, какой это язык. Допустим, люди, которые давно уже, да, ну, такого пожилого возраста, они там еще когда-то учили некоторые кириллицу, русский язык. Они могут понимать, что это похоже на русский. Но когда мы говорим на украинском языке, и не русские, нет, это мова. Они говорят, а польская, там да мы не из Польски, мы с Украины. Ага, понятно. То есть, в принципе, э, ну, многие так хотят думать, что они различают. Ничего они не различают, они знают, что это что-то похожее, это что-то среднее. Даже когда с Польши приезжают ребята, разговаривают, они тоже думают, что это украинские, это немножко русские. Ну, короче, кто-то даже сказал, что мы из Польши, что мы вообще не украинцы, мы не похожи на украинцев, вы, наверное, с Польши приехали. Короче говоря, миф о том, что хорват каким-то образом различают русский и украинский, конечно же нет. Если русские немножко знаком из детства, какого-то да, 90-х, а в украинском языке они вообще ничего не знают. И когда мы проговариваем или поем какие-то песни, им кажется, что это тот же самый там, русский или украинский язык. Значит, следующий пункт про школы. У меня часто спрашивают, Татьяна, если наши дети пойдут в школу, на каком языке они будут там разговаривать? Они там будут разговаривать на хорватском языке и намного быстрее, чем вы думаете. Наши дети вообще классно адаптируются к хорватским школам. Во-первых, там выдается ассистент. Первый год, допустим, да, им дается ассистент, который должен выработать с ними 70 часов. Допустим, мой сын Ярослав, он когда приехал, ему было 7 лет. Ему дали ассистентицу два раза в неделю неделю хорватский язык по два часа. Час это у них урок так называется, два сата, два часа. То есть в принципе у него в неделю было четыре урока дополнительных хорватского языка. Поскольку мой ребенок учился еще в Херсоне в обалденной просто школе для изучения английского языка, это очень крутая школа Юникет. Я отмечу, кому интересно, она до сих пор занимается онлайн обучением детей английскому языку. Так вот, когда он приехал в Хорватию, он общался на английском языке в хорватской школе. И учительница у него была просто офигенная, молодая девочка, студентка, Анна Чавка, хорватка, просто гениальнейший учитель, очень тактичный, добрый, аккуратный, полностью понимает, как работать с ребенком, как работать с детьми, потому что очень много аутистов, очень много даунят в школах Хорватии, и эти ассистентницы, они постоянно с ними находят, я не знаю, уникальный какой-то способ общения. Поэтому, когда у Ярика была эта ассистентница Анна Чавка, и мы понимали, что лет там, когда будут каникулы, он немножко забудет хорватский, мы ее пригласили домой. И вот она, конечно, с нами делала чудеса. Это был первый офигенный учитель, с которым мы занимались. Очень большое видео про школу я создала уже на своем YouTube-канале. Оно есть. Можете проходить по ссылке, смотреть его. Я там подробно рассказываю, какие предметы в школе, сколько уроков, как это обычно все происходит. Сняла небольшую школу сельскую, поэтому вы можете ознакомиться с этим видео на моем YouTube-канале и посмотреть внимательно, как же там детки учатся, как это все выглядит. Так что если вы переживаете, что ваш ребенок пойдет в школу, не будет понимать, о чем он говорит, вообще можете не переживать. Мы взрослые намного тяжелее адаптируемся ну, вот к смене, допустим, да, смене страны, смене языка, смене менталитета людей. У детей такого нет. Вот им даешь установку, тебе нужно идти и ты будешь разваривать на хорватском, все. И он, хочешь не хочешь, целыми днями слушая уроки на хорватском языке, он рано или поздно заговорит. И причем он заговорит раньше, чем вы возьмете индивидуального учителя, будете с ним заниматься, вести тетрадки быстрее подхватит и у него не будет такого стресса как у вас так что можете не переживать так теперь мы затронем очень важную рубрику где обязательно нужен хорватский язык то есть где с вами вообще ни на каком языке не будут разговаривать, кроме хорватского. То есть вам не поможет ни немецкий, ни польский, ни английский язык. Значит, смотрите, на хорватском языке разговаривают в госучреждениях. Когда мы открывали частного предпринимателя, это полушальный оборот в Хорватии называется, это самозанятый, то есть мы должны были бегать по всем инстанциям, благо, что у меня уже есть сертификат B1, и я могу разговаривать не просто на хорватском, пойти на рынке огурчиков купить, я уже разговариваю на хорватском языке в госучреждениях. Первое, это вам обязательно нужен хорватский язык в полиции. Второе. Обязательно нужен хорватский язык, когда вы открываете банковскую карту, либо счет. Была такая проблема, что моя подруга позвонила и сказала, мне не хотят открывать банковский счет, карту не хотят открывать в хорватском банке, потому что якобы она не разговаривает на хорватском языке, следовательно, работник банка не имеет права давать бумаги на подпись, понимая, что человек не разбирается и не понимает языка. То есть было обязательное правило, приведите, пожалуйста, переводчика, и этот переводчик должен вам перевести все, что я вам говорю. Только тогда мы ставим формальную подпись. В принципе, это юридически правильно. Человек себе сбрасывает все обязательства, что да, там он вам открывает эту карту. Но с другой стороны, это было через день. Люди то отказывали, то подписывали. Я говорю, давай я на громкой связи поговорю с представителем банка, говорю, чтобы тебе дали возможность открытия этой карты. Она сказала, нет, вы должны лично явиться, это, это надо, надо было ехать в другой город и прийти вот, сидеть, прям рассказывать, показать, что ты переводчик, только тогда она юридически может все, позволить эту всю процедуру и открыть карту и открыть счет в банке. Поэтому нужно это тоже учитывать. Ну и, конечно, у нас был личный случай, когда муж пошел в управу, это значит организация, где ему нужно было открывать этот оборт, да, допустим, ему нужно было пойти в управу для того, чтобы подтвердить все документы, отнести их, показать, что он хочет открыть свой бизнес, то есть и так далее. Он когда зашел, у меня муж очень хорошо знает английский язык, он найти специалист, и у нас вообще не было никогда проблем с английским языком, мы его выучили давно. И мы думали, что мы такие классные, мы знаем английский язык, нам все двери открыты нет это не так короче говоря муж только начал учить хорватский язык уровень а1 очень слабо то есть только такое знаете представиться я сам алексей я сам из украины и так далее а получается что нужно было разговаривать достаточно на такие знаете деловые темы и он не справился и очень были нервные такие жиночки там работали и они сказали уходите немедленно если вы пришли вы правы вы обязаны разговаривать на том языке в какой стране вы находитесь и он сказал можно я приведу жену, она будет переводить. Я говорю, пускай ваша жена берет все сертификаты, все дипломы, чтобы предоставить, что она знает хорватский язык, чтобы мы не несли опять-таки ответственность за то, что мы вам даем юридические какие-то да, советы, требования от вас, и чтобы вы понимали, о чем речь. Так вот, его английский, perfect English, ему абсолютно не помог. Ему пришлось оттуда уйти, и мне пришлось приходить по новой с ними разговаривать. Поэтому это, конечно, такие моменты. Да, Дальше в налоговой службе. Тоже, если вы приходите в такие госучреждения, они ждут от вас того, что вы придете с переводчиком. Никто не будет с вами разговаривать на английском языке. По крайней мере, это наш опыт. Я не буду говорить абсолютно за все регионы, потому что город Сплит, он немножко отличается от Загреба, от района Истрии, допустим. Там немножко совсем другие организации, другие правила. Здесь в Сплите нам четко проговорили, если вы хотите что-то официальное, вы берете переводчик, который заверяет всю информацию и в таком случае мы вам делаем все важные бумаги поэтому нам пришлось брать нашего бухгалтера пришлось еще брать меня доказывать что я умею разговаривать на хорватском языке что я их понимаю прежде всего потому что это не так чтобы я же говорю за зайти диалог о том как как у вас дела какой сегодня день прекрасная погода климат и так далее нужно было разговаривать на всех этих терминах и понимать вообще что они от вас хотят Поэтому, если вы хотите заняться частной деятельностью, предпринимательством, вы должны понимать, что вам нужно выучить хорватский язык. Так, ну что, теперь мы переходим к теме, которая называется ⁇ Как же мы выучили хорватский язык? С чего мы начинали? Сразу ли мы начали его учить? ⁇ Значит, ответы такие. Когда наш сын пошел в школу, ему выдали эту ассистентицу, гениальную учительницу, которая зовут Анна Чавка. Это первый ассистент, который нам помог в изучении хорватского языка. Мы ее пригласили на дом, чтобы она учила всю нашу семью. Это было платно. И я вам скажу, где-то через месяц, после того, как мы переехали в Хорватию, мы решили, что надо серьезно браться за язык. Так вот, она нас учила. Где-то три месяца мы уже могли самостоятельно общаться в каких-то учреждениях мы могли самостоятельно общаться с врачом, если мы записываемся на какие-то термины. То есть она нам очень помогла, она именно опираясь на наши какие-то требования да, и пожелания, создала нам крутой очень курс по изучению. Она разбила нам по темам общения в аптеке, общения с доктором, общения у бухгалтера. То есть она нас учила с таким, знаете, уже готовыми предложениями для того, чтобы общаться с нужными людьми. Поэтому с Анной мы намного быстро это все выучили. Значит, второй этап, который помог нам подтвердить наше образование, да, наше изучение хорватского языка, это, конечно же, школа «Златна Брата. Это центр по обучению и развитию молодежи и взрослых, скажем так. Значит, этот курс начался где-то три года назад. Это был абсолютно бесплатный курс для беженцев из Украины в городе Сплит. То есть была выделена мэр Жупани, наш дорогой и любимый, выделил бюджет для украинцев и до сих пор помогает и спонсирует эту программу. Значит, я поехала, сначала пошла моя сестра на этот курс, потом я записалась на этот курс, и мы начали прям целый год, как в школу, первый класс, второй класс, третий, изучать хорватский язык. Но поскольку с нами уже поработала наша гениальная профессорица Анна, мы уже пришли на курс подготовленными, поэтому у меня там, конечно, я там четверка и пятерка, я там отличница была изначально, и мне очень хотелось изучить, я понимала, что я хочу, я хочу пойти в школу с Учителям разговаривать на родительском собрании, потому что вопросов было миллион. И я хотела коммуницировать, я хотела говорить, поэтому этот курс нам очень помог. Этот курс длился первый год, он длился несколько месяцев. Два раза в неделю были занятия по полтора часа. Я вам скажу: это было очень круто. Вручение сертификата А1 у нас было вообще как праздник: нам накрыли прям стол, каждому давали эти грамоты, каждого благодарили хорваты очень изумились, я бы так сказала, когда поняли, что украинцы очень быстро учат хорватский язык. Мы им рассказывали про свои какие-то, знаете, фразы крылатые, про свои какие-то выражения. И вы знаете, оказалось, что эти фразы точно такие же, и они имеют то же самое значение. В общем, это было просто ну, бесценный опыт. Сейчас я уже окончила А2, сертификат получила, я закончила сертификат Б1. Последние сертификаты нам вручали прямо в управе, в нам мэр Жупан лично каждому вручал сертификат об изучении хорватского языка. Была собрана пресса, было прямо телевидение, было интервью. Про нас писали в газете Далматия нас, что гениальные украинцы СУ и хорватский язык. Это было очень приятно, это было просто трогательно до слез. И у каждого своя судьба, у каждого своя история. И уже где-то к третьему году обучения языка уже многие устроились на работы, на разные работы. И постоянная профессорица, пан Жупан это. В мэр области, у нас спрашивал, какие наши достижения, чем мы можем вам помочь, в нострификации дипломов, очень много давали нам советов, и, ну, это просто, вы знаете, как в школу пошел и просто приобрел новую семью. Я уже молчу о том, сколько мы между собой перезнакомились, сколько помощи друг другу мы оказали, и сколько у нас уже семей, которые дружно, ну, как бы, живут в Хорватии, общаются, вот уже, ну, четвертый год. Поэтому хорватский язык, это, ну, как бы, это возможность была не просто подучить хорватский язык. Курс хорватского языка нам подарил нашу семью, наших девчонок, мальчишек, общение. Не бояться просить у друг друга помощи, не бояться, я не знаю, кого-то мы устраиваем на работу, кого-то просим, кому-то нянечка нужна. То есть, в принципе, у нас такая диаспора образовалась именно благодаря хорватскому языку. Поэтому, конечно, вот этот культурный центр Златноврата, это был такой толчок, такой крутой старт. Спасибо большое Хорватии за то, что так учат нас, нас. Поэтому хорватский язык мы выучили, учим до сих пор только благодаря школе Златного Врата в городе Сплит значит и еще тоже классный вопрос допустим был э, сколько нужно времени для того чтобы заговорить на хорватском языке значит смотрите языки всем даются по-разному я очень люблю языки у меня в школе были и немецкий и английский э, то есть я очень быстро подхватываю языки это моя особенность поэтому есть те кто тоже вот прям быстро в течение месяца два-три и как я говорю мы уже начали общаться фразами я стараюсь не запоминать слова и склеивать их я я стараюсь запоминать фразами которые мне понрав, понадобятся и просить перевод предполагаемых ответов, которые мне могут дать там в том или ином учреждении. Поэтому я училась, запоминала прямо фразами. Есть некоторые на курсах, которых прям ну, очень тяжело им давалось. У кого-то лучший акцент, у кого-то лучше понимание грамматики. Поэтому мой супер быстрый способ это три месяца, чтобы я прям разговаривала. Я уже участвовала на родительских собраниях, я уже ходила по, там, по врачам, все рассказывала. Поэтому мне легче далось. Некоторые допустим год ходили и потом вернулись опять повторно на А 1 потому что они ну либо пропускали по причине там работы, отсутствия и вот некоторые по два раза допустим проходили, некоторым дается вообще классно быстро и они такие ну боже, какой классный легкий язык, как это можно так долго учить. Но опять-таки, когда я уже сейчас на B2 уровне, я уже понимаю, что грамматика и правильность общения, опять-таки, там э, на рынке, в кафешке, это совсем один хорватский язык, вам там много времени не нужно для того, чтобы заговорить на работе, там подай то, принеси это, это вообще очень легко. Люди за месяц, за два уже заговаривают на хорватском языке. Но опять-таки, если вы работаете, вот, допустим, мне приходится, я сейчас консультант, я по-моему, помогаю людям с документами, я помогаю их заполнять, я отношу где-то, да, я хожу и разговариваю в инстанциях, в которых обычно уличный язык, ну, как бы не поможет. И, конечно, я сейчас понимаю, насколько трудно учить правильный хорватский, книжевный, это они говорят, литературный хорватский. Поэтому есть, конечно, разница. Если вам нужно подучить хорватский язык для того, чтобы общаться на работе, общаться хотя бы там в магазине, на улице, попросить чашку кофе, конечно, вы можете и за месяц, и за два вот так вот по щелчку выучить хорватский язык базовый. Но если вы хотите, допустим, устроиться на работу как учитель, да, конечно, вам нужно в идеале знать хорватский язык, сдать его на уровень B2, даже не B1, как медикам, понимаете, им нужен B2. Им не нужен B1, это мало. B1 вы можете себе выучить, сертификат сохранить для того, чтобы подаваться на ПМЖ, на гражданство. Но если вы хотите работать, вот, допустим, учителем, профессором там, и так далее, вам нужен, ну, прям перфект. B2 уровень 100%, а то и может быть и C1. Потому что вы можете прекрасно знать свой предмет, но если вы не сможете его э, донести на хорватском языке в хорватских школах, потому что здесь нет других, да, ну вам будет очень тяжело. Поэтому хорватский язык учить нужно так что если хотите получить мою личную консультацию о переезде в хорватию более подробную информацию вы можете написать мне в телеграм-канал, либо в каждой моей социальной сети закрепленная, закрепленная ссылка на мой сайт, в котором вы можете нажать на кнопку и записаться ко мне на личную консультацию. Если вы хотите бесплатную информацию, она есть в полном доступе на моем YouTube-канале, в моем TikTok, в моем Инстаграме, на Фейсбуке. Очень много дост достоверной, реальной информации о жизни в Хорватии. Отснято более 400 роликов Поэтому ознакомливайтесь, смотрите, находите ответы на свои вопросы. Те, кто хочет дополнительную консультацию, информация это уже будет в закрытом доступе и не бесплатно. Так что у нас сегодня получилось такое крутое развернутое видео на тему хорватского языка. Я надеюсь, оно вам было полезно. Я надеюсь, наш опыт, наши, вся информация, которую мы да, там насобирали, наши все попытки донести эту информацию вам, я надеюсь, она вам пригодилась. Я надеюсь, она вам поможет, чтобы вы не боялись, не переживали. Поэтому вы же сами знаете, если владеешь информацией, уже намного легче. Поэтому Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте и следите за нашими новыми видео о жизни в Хорватии. Всем пока!